Способы избавления от сухого кашля ребенку. Способы избавления от сухого кашля ребенку. Чтобы вылечить сухой кашель у ребенка, нужно сделать так, чтобы он стал влажным. Родители должны понимать, как действовать, чтобы снять приступ. Но это не отменяет необходимости визита к врачу. Только доктор сможет установить причину недомогания и назначить эффективное лечение. Малыш кашляет. Причины кашля у детей до года. Дети до года подвержены инфекционным и воспалительным заболеваниям, в том числе сопровождающимся кашлем. Он помогает восстановить дыхание и избавиться от патогенных микроорганизмов, слизи и инородных тел. Он появляется, если малыш надышался пылью или проглотил мелкую игрушку. Кашель возникает рефлекторно, как способ очистить дыхательные пути. У младенцев он обычно выступает симптомом болезни, вызванной вирусами. При этом у крохи краснеет горло, появляется насморк, повышается температура тела. У детей первого месяца жизни часто наблюдается насморк физиологического характера. Он не доставляет малышу неудобств. Сопли обильные, но прозрачные. Из-за того, что они скапливаются в горле, слизистая раздражается и ребенок покашливает. Обычно это происходит по утрам, младенец долгое время лежал, слизь скопилась на задней стенке горла и ребенок естественным способом от нее избавляется. Обратите внимание, если малыш кашляет 11-13 раз за день, это не считают признаком болезни. Настроение, аппетит при этом остаются нормальными. Физиологический насморк и кашель проходят сами по мере взросления грудничка, когда тот приспосабливается к окружающей среде. Отличие сухого кашля от влажного. Чтобы назначить лечение и понять, как помочь ребенку, необходимо определить, сухой у него кашель или влажный. В первом случае он не приносит малышу облегчения, его называют непродуктивным. Действия родителей должны быть направлены на то, чтобы смягчить его, сделать влажным. Только так малыш сможет избавиться от скопившейся мокроты, раздражающей горло. Если она будет подсыхать, возможно ухудшение состояния. Есть риск присоединения бактериальной инфекции или развития воспаления в бронхах и легких. Как определить вид кашля? Сухой кашель можно охарактеризовать следующим образом: он изнуряет, изматывает, не прекращаясь продолжительное время, носит приступообразный характер, при этом мокрота не выделяется, в горле беспокоит зуд, першение может начаться внезапно, обычно в ночное время. Ночной кашель и влажный кашель имеет другие особенности, считается продуктивным, позволяет откашлять мокроту. Если ее мало, можно и не заметить ее отхождение. Дети чаще ее проглатывают, приступы не сильные, больной их быстро подавляет, ребенок начинает кашлять именно для того, чтобы избавиться от мокроты, мешающей ему. При этом зуд и другие неприятные ощущения не возникают. Влажный кашель полезный, он наступает, когда намечается положительная динамика в состоянии ребенка. Благодаря ему, в бронхах не скапливается слизь, служащая благоприятной средой для размножения патологических микроорганизмов. Обычно болезнь начинается с бесполезного сухого кашля. Важно сделать так, чтобы он как можно быстрее стал продуктивным. Первая помощь ребенку. Самолечением младенца заниматься не стоит. Организм крохи еще не окреп, иммунитет имеет низкую сопротивляемость инфекционным заболеваниям. Они развиваются быстро, но при своевременном обращении к врачу легко поддаются терапии. Если сухой кашель возник внезапно, нужно исключить попадание инородного тела в глотку малыша. Так, он мог подавиться во время еды, если еще плохо справляется с кусочками, или засунул в рот, например, пуговицу. Если малыш начинает судорожно хватать воздух, то нужно звонить в скорую, тем временем попытаться восстановить его дыхание. Необходимо положить кроху на колено или руку так, чтобы лицо его находилось внизу, придерживать грудь и шею. Уверенными движениями не сильно ударить по спинке, между лопаток. Чтобы вызвать рвотный рефлекс, можно надавить на корень языка. Помощь, если ребенок подавился. Сухой сильный кашель часто начинается внезапно ночью. Важно сохранять спокойствие, как можно быстрее увлажнить воздух в помещении и слизистые младенца. Какие действия родители могут предпринять в домашних условиях, чтобы облегчить состояние малыша, обеспечить кроху обильным питьем? Если ребенок находится на естественном вскармливании, то не стоит ограничивать его, нужно давать грудь по первому требованию. Хорошо, если у ребенка есть аппетит и отсутствует заложенность носа. Когда младенец уже знаком с компотами пьет морсы, не нужно ему запрещать.
Главное, свести к минимуму количество сахара, до года его не рекомендуют использовать, даже если ребенок здоров. Проветрить комнату, в которой находится ребенок. Свежий воздух необходим для скорейшего выздоровления, сухой усиливает раздражение горла, приводит к высыханию слизи. Закапать в носолевой раствор. Он поможет снять воспаление и не позволит слизи стать густой и вязкой. Включить увлажнитель или развесить мокрые пеленки. Можно воспользоваться обычным пульверизатором, распылив воду по комнате. Детский доктор Комаровский напоминает, что не нужно бояться кашля, ведь он выполняет защитную и оздоровительную функции. Необходимо превратить его в полезный. Обычно дополнительного увлажнения для этого достаточно. Если у крохи нет температуры и он хорошо себя чувствует, с ним можно гулять. При этом необходимо избегать сквозняков, следить, чтобы малыш был одет по погоде. Обратите внимание, нельзя укутывать ребенка, боясь, что он замерзнет, ведь перегрев и малейшее дуновение ветра, коснувшегося распаренного младенца, действительно могут усугубить состояние. Тогда вылечивать кроху будет гораздо сложнее. Когда нужно обратиться к врачу? Обратиться к врачу нужно, даже если приступ кашля удалось снять самостоятельно. Только врач, осмотрев горло ребенка и прослушав его легкие, сможет определить, что явилось причиной. Так, сухой кашель может беспокоить при ларингите, фарингите, бронхите. Его появление зачастую возникает как реакция на сухой воздух или нахождение в задымленном помещении. Нельзя откладывать визит к врачу, если кашель не проходит 2-3 недели и принимаемые меры не приносят результата. Лечение детей до года. Малышей до года нужно лечить под контролем врача. Запрещено использовать спреи, которые способны спровоцировать отек гортани. Средства, разжижающие мокроту, применяют с осторожностью и при крайней необходимости. Если у ребенка нет температуры, можно обратиться к массажу. Он поспособствует тому, что мокрота отделится от стенок бронхов, и малыш начнет откашливаться. В первую очередь нужно позаботиться об условиях в комнате крохи, его питании. Еда должна быть легкой, низкокалорийной. Если ребенок уже начал знакомиться с твердой пищей, то лучше на время исключить сухое печенье, сухари, которые будут дополнительно раздражать горло. Постоянно предлагать малышу воду, морсы, компоты. Обильное питье важно. Если крохе становится хуже, у него поднимается температура, он начинает задыхаться, нужно немедленно вызвать скорую. Обратите внимание, чем меньше младенец, тем серьезнее осложнения. Отказ от госпитализации новорожденного ребенка – преступное поведение, которое может привести к непоправимым последствиям. Терапию непродуктивного кашля. Сухой кашель изматывает, улучшение состояния после приступа не наступает. Через некоторое время он снова возвращается. Важно сделать его продуктивным, чтобы при покашливании мокрота отходила. Ингаляции. Грудным детям можно делать ингаляции с помощью небулайзера. Без рекомендаций врача применяют физраствор. Он увлажняет слизистую, ребенку становится легче дышать, спадает отек. При необходимости врач назначит медицинский препарат. Обычно лекарство также смешивается с физраствором в пропорциях, озвученных доктором. Во время процедуры нельзя говорить, иначе эффект будет сведен к минимуму. Нужно подготовить малыша, успокоить. Можно заранее включить ингалятор, чтобы кроха услышал, как он работает, и не испугался. За час минимум 30 минут лучше воздержаться от приема пищи. Также не стоит есть сразу после процедуры. С маленьким ребенком трудно договориться, придется 1-1,5 часа его отвлекать. Ингаляция. Народные средства снять приступ непродуктивного кашля поможет молоко. Давать его малышу можно только в том случае, если он пробовал его раньше. Годовалому ребенку можно с осторожностью добавить в напиток небольшое количество меда. Детям до 12 месяцев продукт противопоказан. Молоко обязательно заранее прокипятить и остудить до температуры около 40 градусов. Мед добавляют только в теплую жидкость. Обратите внимание, смягчает надоедливый сухой кашель банановое пюре. Его обычно вводят в рацион грудничков в 8 месяцев. Негативную реакцию продукт вызывает редко. Пюре можно добавить и в теплое молоко, если малыш старше года. Детский доктор Комаровский считает, что народные методы справиться с болезнью, в том числе навязчивым кашлем, осевки, прогревания, ног, только успокаивают родителей. Они не улучшают состояние крохи, но и не ухудшают, если применять их правильно.
Любые согревающие процедуры нельзя использовать, если у ребенка температура. Отличие сиропов от таблеток: для ребенка до года от сухого кашля обычно назначают сиропы. Лекарство в такой форме легче дать младенцу, к тому же оно быстрее всасывается и начинает работать. Еще один плюс – сладкий вкус. Но действие сиропа быстрее заканчивается. Когда малыш попробует горькую таблетку, вряд ли он согласится глотать ее снова. Как только он увидит ложку, заплачет и отвернется. Если у препарата нет аналогов и выпускается он только в таблетках, то выбирать не приходится. Лекарство необходимо тщательно растолочь перед приемом и развести водой. Обратите внимание, нельзя давать маленькому ребенку целую таблетку, надеясь, что он ее проглотит. Малыш может подавиться, что грозит удушьем. Как выбрать лекарство? В зависимости от тяжести заболевания, возраста и веса ребенка, врач назначает необходимое лекарство. Если это возможно, употребление медицинских препаратов старается свести к минимуму, ограничиваясь обильным питьем и увлажнением. Когда доктор понимает, что состояние ухудшается, выписывает рецепт. Обычно назначают лекарства для ингаляций, вдыхаемые пары действуют практически моментально. Малышу врача антибиотики от сухого кашля ребенку нельзя назначать самостоятельно. Действуют они лишь на бактерии. Иногда педиатр, не дожидаясь результатов анализа крови, принимает решение о необходимости терапии. Он оценивает скорость развития заболевания, состояние малыша, осматривает его горло, слушает легкие. Родители сами не смогут поставить крохи диагноз, значит, и определить, какие лекарства ему необходимы. Мучительный сухой кашель нередко появляется у детей до года. Он может возникать как в результате воздействия аллергенов, так и быть симптомом инфекционного заболевания. Заниматься самолечением опасно. Дожидаясь врача, родители должны позаботиться, чтобы ребенку было комфортно. Лучше иметь под рукой небулайзер и физраствор, ведь важно сделать сухой кашель продуктивным, увлажнение слизистой может достичь этого быстрее. Видео